задумайся, оглянись, почувствуй, удивись, улыбнись. Остановись, по жизни не спеши, задумайся над тайнами души, оглянись, и даже если слово круг, почувствуй тепло дружеских рук, удивись, как прекрасно вокруг земля, улыбнись, целый мир для кого улыбка -то, твоя. В, в украинском государстве Мальчик Вася жил, в школу он ходил. На отлично занимался и спортом увлекался. Как-то утром на рассвете, в сандалетах и грете, послала мама Васю к бабушке сходить, пирожками угостить. Вот наш Василий по полю шагает, и зайца под деревом кепки встречает. Здравствуй, заяц! Ты крутой! Хочу быть я схож с тобой! Слышь, Васек, ты не робей, бери Мальборо скорей. Будешь ты, как я, крутой, среди взрослых станешь свой. Не красой, не подбивай, лучше сам курить бросай. Знаю, что курение вред и приносит много бед. Я с тобой дружить не стану, лучше выйду на поляну. А на поляне волк гуляет и наркотики распространяет. Бассейн! и разговор такой завел. И волчище не шалит, лучше в зеркало взгляни, зубов нет, и хвост отлез, над тобой смеется лес. Этот я тебя погубит, и семья тебя забудет. Лучше спортом ты займись и возобновится жизнь. А потом в густом лесу Вася повстречал лесу. Она песню напевала и спиртное разбивала. Тут Василий пришел в шок. Ну и странненький лесок. Что ж, не буду унывать. Надо и лесу спасать. Эй, красавица, сестрица, сколько можно веселиться! Красоту свою погубишь, потеряешь, кого любишь. Без привычек вредных ты во всем достигнешь высоты. А я к бабушке спешу пирожочков я несу. Моя бабушка лучший в лесу спортсмен и по танцам рекордсмен. Эй, внучок, я тут смотрю, ты собрал здесь всю братву. Если нечем вам заняться, так давай тренироваться. Танец будем танцевать и здоровье укреплять. Сегодня танцует вся Украина. Звезды с экрана, города с Майдана. Движений, волна всех покорила, весь в танце здоровья, энергия си.